Осень 1980 года, когда природа готовилась к зимнему сну, погружая мир в спокойствие и умиротворение, Луизиана оказалась свидетельницей трагических событий, которые навсегда оставили глубокий шрам на ее земле и в сердцах людей. Золотые листья кружились в воздухе, создавая атмосферу покоя, но под этой безмятежной картиной зрела катастрофа, которая должна была в одночасье изменить ландшафт штата, его экосистему и, что важнее всего, отношение людей к окружающей среде. Спокойное пресноводное озеро Пеньор, долгое время бывшее тихим уголком, местом для рыбалки и отдыха, где семьи проводили выходные, наслаждаясь красотой природы, в течение всего лишь 48 часов превратилось в арену разрушительного катаклизма, уничтожившего озеро и поглотившего в свои глубины все, что находилось в его окрестностях. Эта трагедия не просто локальная катастрофа, которая затронула лишь один штат. Это всемирный урок, который должен преподаваться из поколения в поколение, напоминая о хрупкости баланса, существующего между человеком и природой, и о том, что даже самые тщательно продуманные планы, основанные на многолетнем опыте и самых передовых технологиях, могут рухнуть из-за одной единственной роковой ошибки, одного непродуманного шага. Под толщей земли, под спокойной зеркальной поверхностью озера Пеньор, скрывалась тайна, способная потрясти мир. Загадочный соляной купол, хранящий в себе тайны и секреты, уходящие корнями в далекое прошлое, в эпоху, когда здесь плескались воды древних океанов. Возраст этого купола насчитывал более 150 миллионов лет. Он образовался в результате испарения соленых морей, оставивших после себя невероятные залежи соли, скрытые глубоко под землей. Компания Diamond Crystal Salt Company, увидев в этих недрах возможность получить огромную прибыль, с энтузиазмом и предприимчивостью приступила к добыче этого драгоценного минерала, создав под озером сложную и разветвленную сеть тоннелей, которые протянулись на десятки километров, образуя настоящий лабиринт. Это была настоящая подземная империя, где рабочие трудились в тяжелых и опасных условиях, лишенные дневного света, не подозревая о скрытой угрозе, которая таилась под их ногами. Тоннели представляли собой гигантскую систему, где стены и потолки были усилены прочными колоннами из самой соли, чтобы выдержать давление огромного массива земли, воды и горных пород, нависающих над ними. Рабочие, посвятившие добыче соли много лет своей жизни, привыкли к этим условиям, не задумываясь о том, что их работа может стать причиной трагедии, которая навсегда изменит их жизнь, заставит их пересмотреть свои ценности и осознать всю хрупкость человеческого существования. Они даже не могли предположить, что всего одна ошибка, допущенная наверху, может привести к катастрофе, о которой будут говорить десятилетиями. Утро 20 ноября 1980 года началось как обычный рабочий день, но именно оно стало роковым, положив начало цепи событий, которые привели к неисчислимым разрушениям. Нефтяная компания Texaco, руководствуясь жаждой новых открытий и стремлением к увеличению добычи, решила пробурить разведочную скважину вблизи озера Пеньор в надежде найти новые месторождения нефти, способные обогатить компанию. Инженеры, планировавшие эту операцию, допустили ряд ошибок, которые стали началом цепочки трагических событий. Они по некомпетентности или легкомыслию использовали устаревшие карты, датированные 1940-ми годами, полагаясь на данные, полученные десятилетия назад, не удосужившись провести актуальные исследования. Самая страшная, роковая ошибка заключалась в том, что они не учли разницу в координатных системах, используемых Diamond Crystal и Texaco. Это, казалось бы, незначительное расхождение в координатах, в которое вряд ли кто-то поверил бы, если бы ему рассказали, и которое не имело никакого значения в повседневной жизни, привело к тому, что Бур,
продвигаясь под землю, пробурил стену соляной шахты. Казалось бы, всего лишь небольшая оплошность, недосмотр, который можно было легко исправить, но это была роковая ошибка, открывшая путь для трагедии, которая унесла жизни и разрушила все вокруг. Первые признаки катастрофы появились внезапно, вызвав тревогу и панику. И с каждой минутой трагедия разворачивалась все более стремительно и драматично, шокируя всех очевидцев. Буровая платформа, на которой работали нефтяники, начала проседать, крениться, шататься и проваливаться в землю, сигнализируя о том, что что-то идет не так, что-то выходит из-под контроля, предвещая надвигающуюся опасность. Затем, словно из преисподней, возникла гигантская воронка, которая с каждой секундой становилась все больше, расширялась и углублялась, поглощая все вокруг себя. В течение нескольких часов эта воронка превратилась в огромный водоворот, диаметр которого достиг устрашающих 400 метров, создавая ощущение надвигающегося конца света. Водоворот закручивал воду с невероятной скоростью — 120 км в час, словно огромный вихрь, создавая неистовый хаос, который сокрушал все на своем пути. В бездну ушли баржи, буксиры, трактор, доки и огромный участок прибрежного леса, безвозвратно поглощенный ненасытной воронкой, которая не щадила ничего, забирая все, что попадалось ей на пути. Свидетели рассказывали о грохоте, сравнимом с ревом сотен поездов, гудящих в одном направлении, а из воды поднимались гейзеры, достигавшие невероятной высоты 122 метра, словно извержение вулкана, демонстрируя неконтролируемую мощь природных сил. Все это происходило на глазах у ошеломленных очевидцев, находившихся в шоке от увиденного, которые не могли поверить в происходящее, ощущая себя беспомощными перед лицом стихии. К полудню 21 ноября, когда время, казалось, остановилось, озеро Пеньор перестало существовать в привычном для всех виде, навсегда изменив свой облик. Вода ушла, словно растворившись в воздухе, оставив обнаженное грязевое дно, усеянное обломками техники, и следы разрушения, которые свидетельствовали о масштабе трагедии. Озеро, которое было тихой гаванью, пресноводной колыбелью для множества живых организмов, местом, где люди могли укрыться от мирской суеты, исчезло с лица земли, оставив после себя лишь горькое напоминание о своей былой красоте и безмятежности. Через канал Дель-Камбр, соединявший Пеньор с Мексиканским заливом, стремительно хлынула соленая вода, сметая все на своем пути, словно цунами, не щадя ничего живого. В результате этого потока возник обратный поток, который создал временный водопад, высота которого достигла 50 метров, поражая воображение. Это был самый высокий водопад в истории Луизианы, невероятное зрелище, которое стало свидетельством мощи природных сил, способных уничтожать и создавать одновременно. За короткий промежуток времени, всего за неделю, озеро заполнилось водой, но это уже было совсем другое озеро, не имеющее ничего общего с прежним. Его глубина увеличилась до 61 метра, и экосистема, сложившаяся в нем за многие годы, претерпела радикальные и необратимые изменения. Пресноводные обитатели, такие как окуни, сомы и другие рыбы, погибли, не сумев приспособиться к новой среде, а их место заняли морские виды — красный горбыль, креветки и синие крабы, которые быстро освоились в соленой воде. Катастрофа, обрушившаяся на озеро Пеньор, несмотря на свою масштабность и разрушительность, к счастью, обошлась без человеческих жертв, что можно считать настоящим чудом, вырванным из лап самой смерти. 55 шахтеров Diamond Crystal, оказавшихся в эпицентре событий, в самом пекле, были спасены благодаря мужеству, самообладанию и смекалке простого электрика Уолтера Аймонда. Он первым заметил стремительный поток воды, который начал стремительно проникать в шахту, и, оценив всю опасность ситуации, поднял тревогу, отдав приказ об эвакуации. Этот быстрый и верный поступок стал ключом к спасению жизни многих людей,
давшим им возможность вырваться из смертельной ловушки. Рабочие спасались, поднимаясь на единственном лифте, который был единственным способом выбраться из подземного ада, соблюдая строгую очередь, пока вода, поднимаясь с невероятной скоростью, неумолимо приближалась к ним, грозя затопить шахту и погубить всех. Это было спасение в последнюю минуту, когда секунды решали судьбу, а страх перед смертью пересиливал все остальные чувства. Рыбак Леонард Дже Вуазен, который оказался на озере в роковой момент, стал свидетелем трагедии как очевидец и, оценив всю опасность ситуации, сумел спастись, добравшись до берега, бросив свою лодку, которая стала ненужной, чтобы спасти свою жизнь. Его история, рассказанная им самим, стала символом выживания, мужества и стойкости, напоминая о том, что даже в самых трагических обстоятельствах всегда есть надежда. Экономические последствия катастрофы, обрушившейся на озеро Пеньор, были колоссальны и разрушительны, нанеся непоправимый урон не только компаниям, но и местным жителям, чьи жизни и планы были разрушены в одночасье, словно карточный домик. Прямые убытки, понесенные компаниями Texaco и Wilson Brothers, превысили $44 миллиона, что по тем временам, когда деньги имели другую ценность, было астрономической суммой. В эту огромную сумму вошли $32 миллиона компенсации, выплаченные Diamond Crystal, которая понесла колоссальные потери, и $13 миллионов, потраченных на восстановление ботанического сада Live Oak Gardens, чьи вековые дубы, бывшие гордостью и украшением этих мест, ушли под воду, навсегда поглощенные бездной. Катастрофа нанесла удар не только по компаниям, но и по местным жителям, чьи жизни и планы были разрушены в одночасье, как карточный домик, рухнувший от одного неверного движения. Рыболовный промысел, бывший основным источником дохода для многих местных семей, был уничтожен, оставив тысячи людей без средств к существованию. Туризм, процветавший в этих местах благодаря красоте озера, пришел в упадок, опустошив местную экономику. Многие люди потеряли работу, их дома были затоплены, а семьи вынуждены были начинать жизнь с нуля, столкнувшись с неимоверными трудностями и лишениями. После трагедии осталось множество вопросов без ответа, породивших слухи, догадки и подозрения, и многие из них до сих пор остаются нераскрытыми. Судьба 2 из 11 барж, унесенных в водоворот, остается загадкой и по сей день. 9 из них всплыли в заливе через несколько дней, но 2 так и не были найдены, покоясь на дне озера, скрывая в себе нераскрытые тайны, которые, возможно, никогда не будут раскрыты. Расследование, проведенное Управлением по безопасности горных работ МСХ, не смогло установить виновных в катастрофе, оставив это дело нераскрытым. Главным препятствием стало уничтожение доказательств, включая буровые журналы и карты, которые могли бы пролить свет на причины трагедии и выявить ответственных за нее, что вызвало подозрения в намеренном сокрытии правды и попытках уйти от ответственности. Это породило подозрения и слухи о намеренном сокрытии правды, о попытках уйти от ответственности, оставив тень сомнения на произошедших событиях и заставив людей сомневаться в честности и беспристрастности расследования. Некомпетентность и халатность привели к катастрофе, но виновные так и не были наказаны. После катастрофы, когда вода отступила и обнажила дно, озеро Пеньор, претерпев невероятные и необратимые изменения, превратилось в уникальную природную лабораторию, в которой происходили процессы, ранее не наблюдавшиеся человеком. Его соленость, изменившаяся до 13%, создала гибридную экосистему, в которой морские и пресноводные виды оказались в необычном и порой удивительном симбиозе, сосуществуя вместе. Морские обитатели, такие как красный горбыль, креветки и синие крабы, быстро адаптировались к новым условиям и стали новыми жителями озера, сосуществуя с пресноводными видами, которые смогли выжить.
Ученые, пораженные наблюдаемым, зафиксировали удивительную адаптацию крабов-призраков, которые, выживая в новых условиях, научились охотиться на пресноводных раков, изменив свои пищевые привычки, что стало свидетельством невероятной приспособляемости природы, ее способности находить выход из самых сложных ситуаций. Это было чудо природы, демонстрирующее способность к самовосстановлению, но в то же время напоминавшее о последствиях, которые могут наступить при нарушении природного баланса. Однако, несмотря на впечатляющие результаты, хрупкое экологическое равновесие, установившееся в озере Пеньор, находится под постоянной угрозой и требует постоянного внимания и заботы, чтобы сохранить его. Отчеты показывают, что в озере наблюдается цветение токсичных водорослей Карения бревис, что создает опасность для морских обитателей, а также потенциально может представлять угрозу для человека, вызывая различные заболевания. Местные рыбаки, которые традиционно занимались добычей креветок, ранее получая до 200 тонн креветок в год, теперь вынуждены конкурировать с промышленными судами, что приводит к снижению улова, уменьшению их дохода и ставит под угрозу их средства к существованию, лишая их привычного уклада жизни. Экологические проблемы, вызванные катастрофой, и угроза новых промышленных разработок подталкивают людей к защите уникальной экосистемы, призывая к осторожности и ответственности в отношении природных ресурсов. В 1994 году, когда человечество, казалось, ничему не научилось, компания AGL Resources, руководствуясь жаждой наживы, приняла решение использовать соляной купол под озером для хранения 27 миллиардов кубометров природного газа, не задумываясь о последствиях своих действий. Это решение вызвало тревогу и опасения у местных жителей и экологов, поскольку геологические особенности, которые стали причиной катастрофы в 1980 году, вновь оказались в центре внимания и теперь эксплуатировались в промышленных целях, создавая новую угрозу. В 2009 году, осознав всю опасность, местные жители объединились в движение Save Lake Penior, чтобы привлечь внимание общественности к проблеме и потребовать прекратить расширение газохранилища, требуя защитить озеро от новых, еще более серьезных угроз. Их беспокойство подкреплялось наблюдениями загадочных пузырей на поверхности воды, которые гидролог Джордж Лассонски связал с возможными утечками газа, указывая на потенциальную опасность и призывая к принятию незамедлительных мер. Люди, обеспокоенные судьбой озера, выступали против эксплуатации ресурсов, опасаясь повторения трагедии, что в очередной раз показало, что природа уязвима, и человек, хоть и обладая огромной властью, может легко разрушить все вокруг. Таким образом, озеро Пеньор, ставшее свидетелем трагических событий, навсегда останется символом двойственного наследия, предостерегающим человечество. С одной стороны, оно демонстрирует удивительную способность природы к восстановлению, ее умение находить выход из самых сложных ситуаций, возрождаться и восстанавливаться после самых страшных разрушений. С другой стороны, оно служит суровым и горьким напоминанием о том, что каждое технологическое вмешательство в природу, каждое действие, направленное на использование ее богатств, требует предельной осторожности, тщательного планирования, оценки всех возможных рисков и учета всех возможных последствий. Катастрофа на озере Пеньор — это предостережение для будущего, призыв к ответственности, заботе о нашей планете, к осознанию того, что мы — лишь часть огромной системы, и, разрушая ее, мы разрушаем самих себя. Это напоминание о том, что бездумное использование природных ресурсов, погоня за прибылью, пренебрежение к охране окружающей среды может привести к непоправимым последствиям, к экологическим катастрофам, которые скажутся на всех поколениях. Озеро Пеньор — это не просто географический объект, это живой урок истории, который должен преподаваться из поколения в поколение, напоминая человечеству о ценности природы, о необходимости бережного отношения к ней,
О том, что только совместными усилиями можно сохранить эту красоту для будущих поколений.